Офигеть, на самом деле тучки там нехорошие летят. Что же это может быть? Жарко, блин, так-то. 33, офигеть. 33 градуса. А я в черненьком. Отлично. 35 градусов. Кошмар. Фига, это туман такой или что это? Интересно. Это же Сити, блин, поглядывает с туманом. А, это дождь. Отлично. Ау, это даже не просто дождь, это прям град какой-то. Ау. Ау. Ау.